Канал СК1, проект Мой Житомир ТВ. Мы продолжаем диалог в студии о теме реформы в ГАИ. И сегодня у нас в гостях во второй части программы, можно сказать, гроза работников Жезла и Свистка, общественная организация Дорожный контроль Украина. У нас активисты. Сергей Родионов и Сергей Мациевский. Очень приятно вас видеть у нас в студии. Знаете, какой сегодня день? Сегодня у нас праздник работников ГАИ. Они празднуют. Думаю, что у нас не все так радужно, и нам пока праздновать нечего. Если судить об отчетах министра внутренних дел Авакова и о его заместителе по реформам Сгуладзе, то можно Понять два четких вопроса. Первое, за год ничего не сделано. И второй вопрос, это что они собираются что-то сделать в будущем. Так вот, у вас, как у общественных активистов, которые очень много проводят в общении с сотрудниками ГАИ, хотелось бы спросить мнение. Что бы вы посоветовали нашей власти, с чего начать и чем закончить, чтобы быстро навести порядок в ГАИ? Начнем с с вас, Сергей Родионов. Ну, на самом деле, я думаю, как бы, как правильно Владимир Иванович говорил, что у наших сотрудников ГАИ маленькая зарплата, там от, двух, 200. Как бы, конечно, за такие деньги сейчас прожить ну, нереально в наше время. И как бы это подталкивает на какие-то коррупционные схемы, которые происходят на ГАИ, как бы там, ну, не на то, что в а в общем в Украине, как бы. Ну, наверное, все-таки, как бы, более достойную зарплату, как бы, Говорят, что будут полиция, будет зарплата там 8 тысяч гривень, то, ну, я думаю, что может быть инспектора уже как бы начнут работать уже за зарплату, ну как-то не знаю, какое-то обеспечение то есть, более начать надо зарплату. Ну, наверное, все-таки да, чтобы, знаете, потому что много инспекторов, ну как бы так, когда мы разговариваем там без камеры, там, ну так, тет-а-тет, -тет, скажем так, то, ну, говорят, ребята. Мы не можем за такие деньги, там платят, как бы, да, там, там, прокормить семью, даже заправить тут вот автомобиль, потому что все. Начальство с них деньги требует вот в разговорах, что говорят? Ну, как бы, скажем так, сейчас никто, ну, как бы инспектора говорят, никто ничего нас не требует, ни планов, по протоколам, типа у нас сейчас нет вообще. Деньги у нас тоже никому мы не сдаем. Угу. Ну, может быть, это связано со скандалом недавним, которому ну, была причастна ваша организация, с да, хорошей стороны? Ну, наверное, скорее всего, что... Ну, может быть, и так, да. Сергей Мациевский. а ваш совет? Ну, тоже зарплату повышать? Ну, зарплата – это один из вопросов. Но тут еще есть куча и других вопросов. Вот. Я думаю, что не только надо зарплату поднять, но еще и уже защитить меры ответственности инспекторов, которые вот, занимаются, например, там взяточничеством или запугивают э, граждан, вот, которым уже после этого некуда деваться, и они уже любыми путями пытаются решить этот вопрос на месте. Вот, надо уже меры по пресечению, то есть на наказание для инспекторов сделать больше, ну, видите, жестче. Очень много скандалов в Украине было связано с разными мажорными ДТП, правильно? Поэтому ну, не будет ли инспектор даже с зарплатой 8 тысяч гривен, он откажется взять взятку в 10 тысяч долларов? То есть, ну, наверное, да, не в зарплате вряд ли. только ну, да. Скажем, как бы такие уже взятки, это, конечно. То есть второй шаг после зарплаты, ну, какой может быть? Зарплата, ужесточение санкций. Уволить всех, набрать новых. Ну, скажем так, уволить всех все равно не получится, потому что надо, людей надо научить работать правильно, вот как бы э, потому что как бы мы новых не можем взять, как бы всех надо постепенно может менять, какие-то там им перетестации делать. Э, ну, К чему просто я веду? Смотрите, ситуация, что складывается не только, что виноваты гаишники, да, по большому счету, очень часто виновата и другая сторона, граждане, которые переходят не в положенном месте, пьяные за рулем едут. Ваша организация работает только по милиционерам или вы выявляете и других нарушителей? Нет, нет, мы, конечно, вот, например, э, если водители пьяные, например, нам звонят там, ну, наши знака, знакомые, там так граждане бывают, обращаются, что там где-то там пьяные, ну, реально видно, когда человек, например, выпивший за рулем, мы как бы связываемся с, или по 102, или звоним на дежурку по ГАИ, и как бы ну, говорим где-то адрес, где примерно находится автомобиль, и как бы выезжает патрульная э, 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 машина ГАИ, и как бы уже составляется протокол, как бы там идет продумка, выявляется опьянение водителя. Сергей Масиевский, присоединяйтесь, вот что должен гражданин в себе поменять, так, чтобы поменялось отношение и гаишника к нему. Взятки перестать давать, на красный свет перестать переходить. Вот хотелось бы. Ну, понять. это, конечно, в первую очередь нужно перебрать в себе и перестать давать взятки. Вот. Конечно, выполнять правила дорожного движения неприкосновенно, это однозначно. Вот. Я думаю, что ну, так общими усилиями мы дойдем к тому чему-то единому, в котором будет то наше государство, к которому мы направляемся. То есть вот эту пропаганду правил дорожного движения среди граждан вы тоже осуществляете? Ну, да? Безусловно, ну, да, да, конечно. Да. Я хотел бы напомнить нашим телезрителям, что они могут ставить вопросы на Фейсбуке, и мы их озвучим в прямом эфире, поэтому присоединяйтесь к диалогу. Проект у нас открытый, и мы всегда рады поговорить и обсудить с интересными гостями вопросы. Вопрос следующий. Смотрите, с тех пор как наше правительство стало филиалом службы занятости Грузии, угу. вот, у нас от наших иностранных коллег постоянно звучит один и тот же вот, одно и то же объяснение: что реформам идет сопротивление со стороны системы. Правда, нам никто не говорит, кто в системе сопротивляется. Ну, кто? Сержант сопротивляется реформе, лейтенант, полковник, генерал. Может, вы скажете от лица народа и общественной организации, кто реформам сопротивляется, кто их не хочет? Ну, скажем так, что вот недавно случай был да, по начальнику ГАИ Киева, которого взяли ну, с хорошей суммы денег большой, mm -hmm. как бы, видите, все равно идут, идут, проплаты идут, как бы, скажем так, там они помрел помр там. Все равно оно как бы еще... Нельзя его еще побороть, все равно он еще, как бы, старые, старые схемы идут, как бы. Кто саботирует, ваше мнение? Ну, как бы, скажем так, сами, наверное, люди саботируют, понимаете, вот, даже те самые нарушители, которые, вот, там, если реально вот нарушил, например, да, вот, там, есть там, доказательства, все, уже, как бы, заплати штраф, ну, знаете, человеку проще дать, например, инспектору, там, скажем так, энную сумму денег, которая меньше там на порядок на два раза, чем штраф. И как бы вот из-за этого вот, а чтобы водитель вот реально вот я нарушил, например, если там реально доказана моя вина, заплатил штраф, вот, деньги пошли бы на государство, на бюджет, на реформы какие-то вот. вот, как бы так. Селимцевский, повышение штрафов еще кардинально там в пять раз изменит ситуацию вот, в качестве воспитания граждан. Ну, скажем так, не изменит, но я думаю, что поможет. Во всяком случае, особенно надо за алкогольное опьянение за рулем поднять, потому что, хоть они подняты были не совсем так давно, но к изменениям сильно большим это ничего не привело. То есть, как люди есть пьяные, ездят за рулем, так и, так и это продолжается. Вот, ребята, вот вы вращаетесь в этой теме, и очень много идет таких инициатив, что, мол, ну, почему, если Водитель, нерадивый, нарушая правила дорожного движения, убивает человека, его судят не за предумышленное убийство, правильно? Его судят за нарушение правил дорожного движения, повлекшие тяжкие последствия. А там срок кардинально ниже. Вот может все-таки выйти с такой инициативой, что если ты убил человека, преднамеренно нарушая правила дорожного движения или не преднамеренно, будь отвечать тогда за умышленное либо непредумышленное убийство? Ну, скажем так, так. что если как бы это, э, ДТП, повлекшая смерть, именно когда водитель был под состоянием алкогольного опьянения, то, конечно, можно приквалифицировать, потому что, как бы, скажем так, пьяным сесть за руль тебя никто не заставлял. Да, там, может быть, там, водитель не справился с управлением, там, даже приехал на красный свет, там, не увидел его, не успел затормозиться, как бы, ну, все реально, но это именно секунды явления, как бы, да, вот, ты вот, как бы, ну, даже не увидеть тот самый красный свет, понимаете, как бы, ну, реально, как бы, на светофоре, как бы, скажем так, работают там не очень хорошо. А вот если, конечно, ты сел пьяный за руль, тебя туда никто силы не садил, это лично твое было желание ехать, да, пьяным за рулем, то, ну, конечно, это то надо вы за То чтобы, чтобы, вы за то, чтобы разделить. Ну, да, да, да. С коррупцией в ГАИ вы боретесь. Ну, по проводите вот какие-то анкетирования и изучение ситуации, чтобы понять, вот после Майдана, ну все-таки их меньше, этих коррупционеров стало? Вот в личном общении между водителями и между инспекторами. Ну вот я так скажу, что сразу после Майдана было затишье очень большое. Ну и так по рассказам знакомых все Вроде как и не брали, ничего, но потом где-то там месяца, полтора-два спустя, все обратно возвращалось в свое русло. То есть система начала себя восстанавливать все, да, да, и да, да. И обратно мы не можем не вернуться снова к нашему правительству и его гениальным инициативам. Одной из этих инициатив является следующее: что презумпция невиновности касательно административных штрафов отменяется. То есть получается как, что ты должен доказать, что ты не виноват. То есть вот ты, тебе протокол написали, все, штраф, и ты доказываешь, что ты не виноват. Это раз. И второе, это то, что ответственность будет нести за нарушение не водитель, а штраф автоматически выписываться на хозяина автомобиля. Ну, вы считаете эти инициативы адекватными вообще? Ну, такая практика у нас уже была когда-то по-моему, в 2007 году еще, там, тоже она проводилась, ну, видите, просто, как бы, скажем так, вот, там, моим автомобилем управляю я, управляю жена, да, ладно, да, там, а там, ну, вот, друзья, например, попросили автомобиль, получается, я же не знаю, где они будут ездить, там, даже они что-то нарушили, понимаете, а мне придет ответственность, и я, как бы, ну, как гражданин, например, да, вот, я знаю, что меня даже там не было, но мне пришел штраф, ну, ну, не знаю, но мы будем как бы с активистами будем пикетировать, конечно, будут, когда будут приниматься вот это. Потому что это реально нарушает мои конституционные права. Сергей. Ну, я скажу даже больше. В 2000, по-моему, не седьмому, а восьмом году, э, вот на базе того, когда сейчас наш э, был как он этом яценюк да? Арсений, Арсений Петрович, да Арсений Петрович, да, он тогда в 2008 году вот этот законопроект продал, подал, а вернее, А может и продал, может <laughs> вот он подал этот проект и на базе вот этого проекта вот такой человек как Ростислав Шапошников в городе Киеве, вот и был создан этот проект дорожный контроль. Mm -hmm. В итоге он подхватился каждым городом, где нашли нашлись такие же единомышленники люди, вот которые начали в каждой области и городе развивать вот это движение. Вот. В итоге оно разрослось, появились еще несколько там организаций, скажем так. То есть они борются за одно единое, но просто по названиям они немножко другие, но опять же есть в контексте слова «дорожный контроль». Вот. И это опять же повторяется. Естественно, мы будем максимум усилий прилагать к тому, чтобы этого не допустить, потому что ну, реально это надо переписывать все, все законы, конституцию и так далее. То есть вы против такой позиции и по презумпции невиновности, потому что, ну лично вот как складывается ситуация. Если я взял вашу фомку, пошел, ограбил ларек, то вы должны отвечать за это? Получается, да. Парковка. Это от этого слова вот просто у многих вызывает дрожь, особенно пешеходов. То есть паркуются где угодно, когда угодно. У нас есть пешеходная улица Михаловская. Туда активисты стараются бороться с этим, как могут. Вы подключаетесь к борьбе с теми, кто паркуется где хочет? Ну, как бы у нас еще не было такого материала, скажем так, Мы еще парковками. Ну, есть свои, вот мы услышали, Владимир Иванович говорил, скидывать на сайт фотографии с нарушителями. Вот я как раз сегодня приду домой и скину фотографию с нарушителями именно со стороны сотрудников ГАИ. Угу. Да, а вы но... до этого ее никуда не скидывали? Нет, у меня пока местная была, вот именно я лично сфотографировал, как а, работники может, ГАИ стали. А, а, а может они на, на оперативном задании были? Ну на оперативном задании как бы у нас есть такое, если работники милиции нарушают право дорожного движения, они должны включать проблесковый маячок. Uh -huh. Проблескового маячка включено не было, значит это было не оперативное задание, uh -huh. как бы так. Просто я где-то к чему я говорю к оперативному заданию, я слышал историю, где тоже активисты словили милиционера, который ездил на служебной машине. А вместо того, чтобы эта машина патрулировала, говорит, ну, а как я включу маячок, бандиты что увидят, что за ними едут. Правильно. И, то есть, по парковкам вы будете заниматься? Ну, конечно. Да. Ну, просто надо как бы ну, обговорить, как оно бы, как, как, ну, вместе нам э, работать с ну, ГАИ, как бы фиксировать его. Сергей, а как вы относитесь к позиции водителям, что, мол, ну, мне не создали парковочные места, что мне делать? Понаставили эти знаки, где хотят. Ну, конечно, это проблема также и коммунальных служб, служб города Житомира. Конечно, если там человек вот приехал там на работу или как, и негде ему оставить автомобиль, ну, практически он вынужден нарушить эти правила и оставить его там, ну, где он может, так скажем. Ну, опять же, надо призывать водителей, чтобы не нарушали, конечно, потому что это влечет и пробки в городе и То так есть далее. Не сходите нам к этому. Если ты купил джакузи, оно не помещается в твою ванну, правильно? Никто тебе не обязан давать новую квартиру. Ну, да, конечно. А, название "Дорожный контроль". А, очень интересное название. Не хотели бы вы обул автодорами позаниматься и дорожным покрытием, потому что очень много и ДТП, и проблем связано с качеством дорог. Ну, можно я скажу, да? да, да <къех> вот наши да. активисты, там еще есть, которые у нас в городе, вот они как раз этими вопросами и занимаются. И дорожными службами, и областная прокуратура в частности. Вот просто они ну, сегодня не смогли прийти на передачу, но они систематически туда ездят и пытаются как-то это решить эти вопросы. Но я так понимаю, что там пока все без результата. С прокуратурой. У нас же и прокуратура реформируется тоже активно путем сокращений. Назначен новый генеральный прокурор, очень много громких дел. Хочется верить, что это не показуха, а действительно борьба с коррупцией. Вы находите общий язык с органами прокуратуры? Ну, скажем так, они идут. Ну, на есть. контакт, но вот есть такие дела, даже по тем самым информресурсам, может, если вы знаете, это штрафплощадки, угу. которые ну, у нас видел, видел. в городе Конечно. благодаря нашим активистам были прикрыты. Вот, ну это дело стоит что год назад мы ходили, подавали там вот соответствующие материалы, бумаги, и также оно ну, и сейчас на том же уровне. То есть продвижения пока нету никакого. Ну там. сейчас просто смотрите, сейчас просто как бы штрафплощадки у нас нету, да, вот Владимир угу. Иванович не подписал. Uh -huh. Не продлил договор. Uh -huh. А э, куда ну, автомобили девать туда? Ну именно понимаете, там не том дело, что автомобили, там просто космические деньги снимались uh -huh. с водителей за там, за, за стоянку граждан, там, да, да. там примерно э, вот сейчас это просто делают в прокуратуре, как бы что-то его никто не, не дает ему ход действия. Вот мы ходили к генеральному э, областному прокурору Житомирской области на прием как бы просто нету действия дальнейшему расследованию. Там порядка 6 миллионов гривен как бы незаконно были забраны с граждан Украины. им сейчас не до площадок, у них война. Ну, нет? у их сейчас, да, у них сейчас, понимаете, сейчас вот война, сейчас... Скажите, пожалуйста, вот если действительно правительство и президент хотят бороться с коррупцией, правильно? А вы активисты уже со стажем. Я так предполагаю, что милиция, а именно собственная безопасность, внутренняя безопасность милиции должна быть активной и сама к вам обратиться с целью сотрудничества, чтобы вы давали информацию на коррупционеров и взяточников. К вам обращались? Ну, лично ко мне, я думаю, к нам Нет, не никто ни разу не обращался. Как бы. Не проявляли интерес, чтобы очистить себя. Если уже мы туда идем. И несем конкретный материал. Да, тогда да. да, они этим занимаются. Ну, делайте за нам... нас. Ну, ну, да, да, да. Конкретно, конкретно, каких-то совместных там планов, ну, совместной работы как бы не было. Так пару раз как бы там встречали, ну, с нами Ээ... на контакт идти не хотели, скажем так. А СБУ. Ну, Тоже вот, нет. Скажем. СБУ, не До недавнего времени они тоже занимались борьбой с коррупцией, правильно. Я думаю, ну, что... видите, сейчас у нас есть, как бы, такой один что очень нет? негативный фактор это война все-таки в стране, как бы может это что-то связывать. Мы же должны свести хотя бы так, чтобы потери на войне не, равна, не равнялись потерям на дорогах. Да, и, да. конечно, бы хотелось бы, может быть, и вы можете обратиться, к, если нас декларируют наши чиновники, что мы хотим сами себя очистить, а вы такой ходячий источник информации, буквально готовые оперативные дела, то может все-таки, собственная безопасность или СБУ обратит внимание на таких с хорошей стороны, на таких общественных активистов, как вы, и, и граждане, они могут к вам обращаться с да. фактами. Скажите, пожалуйста, куда, кому? У нас общественное телевидение, мой же Томер. Ну, как бы у нас есть наши контакты в соцсетях, там, ВКонтакте, На есть YouTube. группы. Можете просто ну, обращаться, вот, вы со всеми на контакт идете. Да, да, да. Ну, конечно, предварительно проверяю, или это не, грубо говоря, фейк. Ну. И бывают и подставы просто. А зачем? Ну так, знаете, бывает там. Вот именно звонят говорят, ГАИда, там, что Какие-то неправомерные там, там, кто, действия то, кто, сотрудников то, что, там ГАИ где-то, да, например, там, угу. скажем там. За 100 километров бывало, да, мы вот тупо едем, угу. мы выезжаем туда, едем, и как бы там вообще ничего не было. А за свой счет заправить? Сейчас, как понимаете, денег? тоже машину заправить, потому что у нас организация есть вообще не коммерческая, нам никто не спонсирует, мы чисто за, за свои, за свои да. деньги. Как бы. а может быть, вас хотят задокументировать на самоуправстве каком-то? Не бывало такого случая? Не возбуждали уголовные дела против ну как бы активистов? Против активистов, как бы, и не раз возбуждали уголовные дела. А Это... по статьям каким?

Аппаратуры. Угу. Ну, то есть не, незаконно без разрешения снимает да, да, да. граждан при исполнении работать сейчас действовать вам легче стало, чем было во времена Виктора Федоровича? Ну скажем так сейчас более, как бы скажем даже руководители ГАИ более идут на контакт с нами, можно обращаться, например, даже как бы скажем так Владимир Иванович идет, ну на контакт нам как бы то есть вы, в помощи вы, нам, если на конкретной информации уже к нему обращались. Ну да, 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 у нас может, был. расскажете вкратце. Ну, вот, как бы, может, я не знаю, вот видели вот в соцсетях, вот там такой у нас есть белый Приус ездит, э, как такой как выдали работникам милиции, там uh -huh. патрульно-постовой службы и хейи. Uh -huh. Он ездил на, на гражданских номерах, хотя у него были явные знаки то, что э, машина э, именно под милицию была сделана. Там, если есть, есть свои особенности. Да, и мы вот обратились к Владимиру Ивановичу, он нам выдал патруль, мы остановили, проверили, там ездил начальник Грифона, но ну, как бы ездил, скажем так, по личным делам. Угу. Сейчас как бы, смотрим, этого приуса не видно, как бы. То есть доброжелатели, которые вам дают информацию? Не, ну, сами, у... сами, люди просто обращаются, они угу. просто тоже понимают, что нам объяснили, что это машина прикрытия, но ну, извините меня, они стоили когда 300 тысяч гривен, сейчас доллар вырос, они сейчас машина около миллиона. Я думаю, машина для прикрытия ну, можно и подешевле взять там, даже ездить в личных целях. Ну, но может они внедряются в очень серьезные банды, может где быть. на Жигулю не подъедешь, ну, правильно? Может быть, наверное, где-то так. Работники судов, прокуратур, они что же, особенно судьи, у нас очень такая скользкая тема сейчас. У них же есть неприкосновенность, и эта неприкосновенность очень часто их развращает. Паркуются хотят, нарушают правила движения. Сталкивались. Ну, так немножко тоже стало. У нас как-то и случай был в Житомире, по-моему, Новоградского кого-то судью э, поймали э, в алкогольном опьянении за рулем. Вот. Ну, я точно не знаю там тонкость этого дела. Вот. Но, по-моему, привлекли к какой-то ответственности, насколько я знаю, потому что там и он тест проходил на алкогольное свидетельство. Вот, не так сопротивлялся? Далее. Ну, по-моему, нет. Не Может, видели тоже как бы в соцсетях одни из наших, ну, так, так же самых коллег, активистов в Киеве, тоже был остановлен судья, я не помню, какого района, он был явно в нетрезвом состоянии, даже угрожал нашему активисту, типа, я тебя там застрелю, то, что, то, что есть все в Ютубе, есть, например, на видео, там, все можно просмотреть, ну, вот так. Насчет угроз, насколько они реальны, и бывали случаи нападения на ваших Ну, скажем территорию? так, что все реально, что все же говорится, то все реально, как бы, знаете, ну, было, да, из нашего друга, там, порезали колеса ему, украли номера, как бы, ну, скажем, у нас, по крайней мере, вот, именно среди нашей, как бы, компании, то, как бы, это был единственный случай, слава богу, может быть, это будет и последний случай. Ну, а так, вообще, много, и машины полили и, и даже было, вот, месяца два назад и взорвали машину до активистов гранатой, да, ну, и, как бы, так и физическая сила при применяли. В интернете, конечно, есть и критика вашей деятельности. В принципе, в принципе вся она сводится к следующему. Ну, я не могу вас спросить. Ваши активисты специально, целенаправленно провоцируют работников ГАИ, выводят их из равновесия, чтобы потом сделать такую сенсацию, заснять недружелюбное обращение с собой. Это правда? Бывает такое? Ну, скажем так, бывает разное. Бывает, как бы, конечно, ну, скажем, работник милиции, он должен быть готов ко всему, как бы, и он идет в работу в милицию. Он при, находится при табельном оружии, например, он должен быть лояльно всегда себя как бы, вести, как бы, не вести на провокации, скажем так, даже если с нашей стороны. Ирина но... Матвеевский, как вы относитесь к провокациям при оружии? работника <к KENNY> <к с Pharise error> Ну, я скажу так, что, в принципе, без провокации выявить те качества человека, которые он может выдать при общении с простым человеком, который действительно его там будет провоцировать, то есть, ну, это невозможно. Вот. Конечно, где-то есть моментами, у нас возможны и провокации, все, ну в законе что прописано, что сотрудник милиции должен быть не провокованный. Он должен, не должен на это вестись. Как То есть как вы ментально. работаете по двум направлениям, вы проверяете знания закона, ну и, конечно, выполняете роль таких психологических тестеров, чтобы в следующий раз гражданин да, был защищен, и лучше пусть эта агрессия изольется на вас, чем на гражданина. Не, да? ну да, знаете, вот там, скажем так, э мы указываем на какие-то нюансы, бывают там, э инспектора просто вот даже бывает неправильно складывать складывают протоколы, да, и нашел, например, там, по 130-е это управление транспортным средством в стане ал алкогольного опьянения. И просто инспектора бывают даже неправильно, там, нарушают процедуру, и водитель, который реально был пьяный, уходит от ответственности. Просто может уйти от ответственности понял. Ну, тема сегодняшнего эфира у нас была реформа ГАИ. У нас в студии были активисты общественного организации «Дорожный контроль» Сергей Родионов и Сергей Мациевский. Спасибо, ребята, что посетили нашу студию, что рассказали о своей деятельности. Успехов вам! Держите гаишников в тонусе. И благодаря людям таким, как вы, мы можем ее Реформировать нашу милицию. А, самих же ГАИшников я еще раз хочу поздравить с праздником Дня ГАИ. А, Зрители телеканала СК1 с Пасхой. А, не переключайте канал. Сейчас на, у нас будут новости. Оставайтесь с нами. До свидания.